Зал сиял золотом и хрусталем, наполненный смехом и разговорами богатых гостей. Для официантки Ольги это была привычная сцена. Она почти растворялась среди людей, уставшая и невидимая. Но в ее глазах скрывалась сила, пережитая через годы испытаний. Когда один из гостей насмешливо унизил ее, зал разразился смехом. Ольга замерла, затем подняла взгляд, и ее спокойный, уверенный голос остановил всю комнату. В этот момент простая девушка показала, что достоинство важнее богатства и титулов. Раньше ее жизнь была другой. В детстве она жила в доме на окраине Петербурга среди книг и садов. Отец, профессор языков, учил ее, что слова — это сила, мосты между людьми, даже когда все остальное разъединяет. Эти уроки стали якорем, когда она оказалась среди роскоши, чуждой ее миру, работая ради лечения больной матери. Вечер был особенно тяжелым, капризные гости, блеск бриллиантов и холодные взгляды. Но внутренний стержень Ольги выдержал испытания. Она ответила на насмешку точно и безупречно, демонстрируя, что уважение нельзя купить. Зал замер, смех оборвался, а богатые и влиятельные люди впервые увидели в ней не тень, а личность. Внимание к Ольге быстро распространилось. Видео с ее ответом стало вирусным, вдохновляя других смелостью и умением держать слово. Даже самые холодные наблюдатели не могли не признать ее силу. Ее голос стал мостом, соединяющим людей, как когда-то учил отец. Позже она получила приглашение на международную конференцию в роли переводчика. Это был шанс изменить жизнь, и Ольга воспользовалась им. Она больше не была лишь официанткой, ее слова и знания стали инструментом влияния и уважения, а забота о матери теперь сочеталась с новым смыслом ее деятельности. История Ольги распространилась далеко за пределы ресторана. Ее имя стало символом тихой силы и уверенности. Люди приходили, чтобы увидеть ее и услышать ее голос, напоминая себе, что даже простой человек может изменить мир, если осмелится говорить правду. Она больше не пряталась в тени. Сила и достоинство теперь жили в каждом ее шаге, в каждом слове. И в этой новой жизни, полной испытаний и возможностей, Ольга поняла главное: мир не решает, кто ты есть, решаешь ты сама. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.